Здравствуйте, мои дорогие, здравствуйте, моя богиня. Сделаем сегодня расклад. Давно не делали. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 123 36 22. Пишите мне в WhatsApp. Также у меня сейчас проходит акция на мои ритуалы. Какие ритуалы у меня есть? Чистка плюс защита. Чистка плюс защита я объединила в один ритуал. Делаются они в разные дни. Сначала я чищу, потом через несколько дней оставлю защиту. Ну, там уже смотря какое самочувствие человека, да. Далее, вот этот ритуал чистка плюс защита, стоимость его 3000. На него акция не действует. Он в любом случае будет 3000, потому что он и так объединен из двух ритуалов. Я сделала как один. Остальные ритуалы у меня есть на финансовое изобилие, есть у меня ритуал на привлечение мужчины, это не приворот, это все с разрешения высших сил. Далее у меня есть ритуал на баланс ваших энергий, все 4 стихии есть в вашем энергополе, я их все вам балансирую, поднимаю. Также у меня есть ритуал на исцеление на клеточном, на энергетическом уровне от какого-либо заболевания. Сразу говорю, потому что обращаются, понимаю, деток жалко мне очень сильно, сердце прямо кровью обливается. Но этот ритуал для взрослых, уже для осознанных людей. Там надо делать практики, там нужна осознанность, надо с осознанием подходить. В общем, это все кто делал, знает. Вот. А ребеночек, он маленький, конечно же, он, к сожалению, здесь только к специализированным врачам надо идти. Вот. Я бы рада, конечно же, но все-таки здесь больше идет через энергии. Там не только я работаю, там работает еще человек, который с этим будет работать, с этим ритуалом. Я все объясняю на исцеление, который. Вот. Там нужна осознанность, уже зрелость ума, так скажем. И есть у меня ритуал на привлечение клиентов в вашу жизнь, в вашу сферу услуг, в торговлю, в бизнес какой-либо, да, в творчество, если вы занимаетесь, тоже как бы нужны клиенты, допустим. Есть у меня такой ритуал. В общем, один любой ритуал, если вы берете, второй уже будет идти у меня с 50% скидкой. Да? Так, общий ритуал 3000 любой, да? А второй идет уже 1500 рублей всего. Так что пользуйтесь пока еще до конца зимы. Эта акция у меня стоит. Обращайтесь, мои хорошие. Запись не длинная, так что обращайтесь. Работаю в режиме, так скажем, без задержек, чтобы люди не ждали у меня тут неделями, да. Вот, стараюсь делать, усиленно. Начнем. Также мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под этим видео, под любым моим видео. Там в начале, которые старые, которые мои видео, там, конечно, еще не было ничего, но сейчас, конечно, уже последний год, который у меня там это все есть. Давайте посмотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Давно не делали. Что там у вас гремит, что стучит, посмотрим. Не буду сегодня затягивать я, потому что у меня еще работа с людьми. Длинно не будем делать. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Так, вот это будем раскрывать. Что там у вас гремит? Ой, так, болото и благодарность. А что за болото-то? Болото. Вы вылезли из какого-то болота, я вам могу сказать, и вы благодарны высшим силам, небесам, ангелам-хранителям, предкам своего рода, что вас вытащат из этого болота. Это гремит еще у вас. Вы вылезете из этого какого-то некого болота, какого-то застоя выйдете. Вы будете. И знаете, что это? Говорят вам, через благодарность вы выйдете. Когда вы будете благодарны учителям, которые вас обижали, унижали, желали вам нехорошего, да, не будем сейчас озвучивать страшные слова, да,
Вы благодарны даже им за то, что вы ростили свою душу, прошли все свои уроки, получили свой духовный опыт, вырастили душу, и вы благодарны высшим силам, небесам, ангелам-хранителям, учителям, которые были в вашей жизни. Вы теперь благодарны. И это, вот эта благодарность, это самое главное принятие всех уроков и благодарить Вселенную и всех, кто участвовал в этом процессе, вы сейчас будете благодарить. Это у вас гремит, мои хорошие, что благодарность, через что вы пройдете, дабы осознание пришло, что надо благодарить не только за добро, но и за уроки, которые вы прошли через неких людей, которые может быть, на данный момент вам сейчас они неприятны, но придет тот момент, когда вы осознаете, что эти люди вам несли добро через свое зло. Понимаете? Вы тем самым вырастили свою душу. Если мы здесь все вспомним, что мы боги, что мы ангелы во плоти, то, конечно же, низкие вибрации улетучатся, и это все должно быть постепенно и поступательно. Да, у Бога тут свой план, как выводить на новые энергии, да, всех людей. Не так все это резко, быстро. Пришли ангелы. Если бы ангелы были здесь, они не смогли бы создать планету Землю. Надо опуститься на низкие вибрации, чтобы создать эту Вселенную. Да? И мы, люди, много миллионов лет создавали нашу Вселенную. Понимаете? И дабы создать ее, нам пришлось опуститься на низкие вибрации. А там, где низкие вибрации, там и злоба, и все. Но мы старательно, кирпичик за кирпичиком выстраивали эту Вселенную. Теперь мы ее выстроили. Теперь осталось только здесь создать рай, да, в этой Вселенной. Я вам больше скажу. Тут у нас будет не только рай. Мы будем центральное солнце наше. У нас точка Мёбиуса. Мы из 4D пространства рванем сразу в 13D, так скажем. 4D сейчас у нас, да, идет в наше пространство, да, что телепатия, ментал, это все у нас стало раскрываться, да, вот эти все энергии мы новые получаем на планету Земля, да, и мы их раскрываем сейчас, да, работаем с новыми энергиями, мы люди, ангелы, люди, и раскрываем. И только через 4D сознание людей мы сможем вот эту точку Мёбиуса, наша планета Земля, она сворачивается и разворачивается новая Вселенная. Мы становимся центральное Солнце. Не знаю, может, кто поймет, нет. Но то самое центральное Солнце, не знаю, как это. Ну, в общем, мы станем ангелами резко. Ну, будет переход еще через 5D врата. Но потом мы выходим сразу же в ангелов в 13D сознание, когда мы сможем все и сразу. Вот такой был наш план. Мы это все делали. Ну, правда, много миллионов лет, чтобы вот дойти. Хотя мы это даже не планировали, мы думали, будет дольше, чем много миллионов лет. Но мы смогли поднять свои вибрации на тот уровень и проснуться людям, стольким людям, сколько сейчас могут уже вот этот квантовый скачок преодолеть, да, вот это вот. А это через любовь все делается. Ко всему сущему. Ну вот представьте, люди, которые вас обижали, да, в болото в это вгоняли, да, если бы они сразу знали, что он ангел, да, ну, конечно же, он вас не обижал. Он проходит свои уроки и опыты, да, опыт души получает через то, а каково это обижать невинных, понимаете? У него такие уроки, такой опыт души ему надо получить. Получить то, что вот мы здесь, может быть, в прошлой жизни вы получали такой опыт, понимаете? Опыт того, каково обижать невинных, да?
унижать или еще что-то. И каждое воплощение мы проходим какой-либо опыт, нарощен опыт колоссальный у душ. И души уже настолько измотались, да, каждый это ощущает уже, это в пространстве витает, что души уже устали, ангелы, да, вот этот опыт наращивать, наращивать, наращивать вот в этой твердой материи, в этой матрице, для того, чтобы этот скачок уже в конце концов произошел. Но всему свое время. И если вы осознаете, что те люди, которые вам делали плохо или больно, знайте, они такой же опыт проходят, как и вы. Вы проходите опыт, как быть униженной, оскорбленной, дабы понять, да, какие эмоции и чувства вы испытываете, да. И ведь это каждый раз по-новому, каждое воплощение по-новому это все. И каждый человек индивидуален, каждая единица. И каждое воплощение каждого человека индивидуально. И это все опыт, вселенный разум, вселенская вот эта библиотека всех опытов одной души, одной и всех душ. А наши души, здесь много старых душ, здесь много воплощений, практически все воплощения здесь, точнее все практически здесь воплощены сейчас на планете Земля, дабы пробудиться, дабы поднять энергии Вселенной, и Вселенной тоже. Это все от нас зависит сейчас на планете Земля. Здесь много ангелов, которые это делают, работают, дабы поднять вибрации на уровень любви. Вот. Потому что души уже устали, мы много миллионов лет растили эту Вселенную для себя. Это был наш план, как назвать, план Бога. У каждого своя частица была, и неизвестно, к чему это приведет, потому что мы творцы, понимаете? И неизвестно, к чему наша творческая мысля приведет. Понимаете, каждый день мы творим своими мыслями, неосознанно, понимаете? Но уже набралось столько людей, которые перешли на высокие вибрации, на уровень любви и уже творят из любви, а не из ненависти. Создают здесь, во Вселенной, некую материю, да, мысли, формы. Из-за этого сейчас вибрации все выше и выше, потому что уровень любви все выше и выше. Понятно? И вы будете благодарны. Кому вы будете благодарны за то, что вы вылезли из этого болота? Наверное, себе. Сама себя вытащила из болота, как Мюнхгаузен, королева мечей. Кто это такая? Это, говорит, я, которая стала королевой Пентаклевой. Да, которая смогла победить треугольные отношения, выбор, да, которая прошла свой опыт и урок, не опустилась на низкие вибрации, которая выбрала свою семью, да, и свою самодостаточность. Вы прошли урок, где вас хотели ввести в треугольные отношения. Это очень тяжелый урок, когда особенно есть там безусловная любовь, вы человека любите, да, а он сидит на 2, 3, 4 стульях. В общем, он еще не зрелый, молодая душа или просто заигравшийся ангел, да, который не осознает того, что он ангел, да, и ему тут весело было разводить треугольники. И вы как бы его не любили, вы не вошли в этот треугольник, вы не вошли, вы этот урок прошли и благодарны. Вы не опустились на эти низкие вибрации, когда вы там... Низкие вибрации, та же жертвенность. Я ничего не могу с собой поделать, я его люблю, да, буду в треугольнике, но я не могу без него жить. Все, это вы, значит, создали себе кумира, в первую очередь, забыли про себя как душу, да, и лишь телесно жили, да, ради того, чтобы был этот милый рядом хоть иногда, да. Но вы смогли вылезти из этого болота, вы не пошли на это, вы не стали быть в этом треугольнике, да, и это хорошо. Треугольник может быть в любом
в любой интерпретации. Не обязательно, что мужчина был женат. Это мог быть ваш муж. Но там приоритеты были другие. Допустим, вы были там в более жертвенной позиции. Мужчина выбирал все, что угодно, но вы были не на первом месте у него. Да? Допустим, мама была главнее, работа или какие-то увлечения его. Все остальное было для него на первом месте, допустим, а не вы. Это тот же треугольный, те же отношения, та же позиция жертвы, когда я терплю ради того, чтобы мне было уютно, да, и мухи не кусают. Чтобы выйти, это должна быть смелость, да, развестись, да, уже не быть при статусе, но не быть терпилой, да, это то же самое, понимаете, много женщин, которые терпят, да, даже если там нету вот конкретного вот этого абьюза, но все равно женщина чувствует себя там как бы потребляемой, что ее потребляют, да, используют, она не чувствует себя там любимой, да, а мужчине там удобно, то, что она ему борщей наварила, пирожков, беляшей, как говорится, да, его нужду, да, удовлетворила, так скажем, и все. На этом все, там нет ни любви, ни ласки, ни заботы, ничего. Такие же потребительские отношения, это тот же треугольник, значит, что-то для него главнее, да, для мужчины. И вы здесь, так скажем, сказали, нет, не то, это не так должно быть. В семье не должно быть так, даже в семье, либо с любимым человеком, у которого там жена есть, мама, может быть, или еще кто-то, да, ну, кто-то, кто главнее, да. Вы вышли из таких отношений, вы себя приняли и начали себя любить, в себя вкладываться. Не как, ну и, конечно, как и внешне, да, тело – это наш храм души, ну и, конечно же, внутренне себя растить. И у вас благодарность теперь этому человеку, да, который ввел вас в треугольники, не показывают, кто это, что, ну, эгоист, еще и дьявол, солнце и дьявол. Мужчина с очень сильным эго, прокачанным, это очень тяжело выйти, да, на путь души, на путь любви, когда у человека прокачано очень эго. Ну, допустим, какой-нибудь большой начальник. Вы представляете, каково ему отказаться от всего и выйти на путь души, да? Допустим, да даже не отказываясь, но выйти на духовный уровень, это каково, когда перед ним все присмыкаются. Или, допустим, вы там перед ним присмыкались, были какой-нибудь подчиненный, да, я вот так грубо говорю, но зато доступно для всех. И вы ушли, не стали в таких отношениях, да, потому что мужчина там с амбициями, мужчина с повышенным эго, по дьяволу, мужчина, которому должны подчиняться, по-другому никак, да, и вы сказали, нет, я на такое не подписывалась. Ну, это тяжело, если, конечно, есть еще и чувства, да, любовь, но вы сняли его с пьедестала и сами сели на свой пьедестал, понимаете? Ну, когда-то вы посадили его на пьедестал, этого мужчину, карта солнца и дьявола, это очень сильный, это очень харизматичный мужчина. И, скорее всего, там у него очень много женщин, и он там ходит по пьедесталам, по этим женским, да, а женщины присмыкаются, да. Вот. Но вы его согнали с этого пьедестала и сами сели на свой пьедестал, да. Не в том смысле я, как эго, села туда, а я как дух туда села. Кто понял, тот меня понял. В общем, и вы теперь благодарны себе. Как Мюнхгаузен, вы вытащили себя из этого болота. Это будет греметь у вас. Греметь. Вы еще не до конца оттуда вылезли. Возможно. Ну, кто-то уже вылез. У всех по-разному степень осознанности. Стучит мужчина, но между вами есть какая-то разница. Мужчина стучится в вашу жизнь. Я не буду спрашивать, тот же это, не тот же, но как некий мужчина спешит, но между вами разница. Что это за разница? Ну, здесь, конечно, наглядно показано, что разница. Это может быть, конечно, разница в статусах, в возрасте, разница в менталитете, разница в вероисповедании, любая разница, да. Здесь, видите, мужчина какой и женщина какая светлая, да. И мужчина, конечно же, хочет ее обратно в болото это утянуть. Вы только вылезли вот отсюда, из этого, болота, да, вот он.
вылезли и благодарны. Некий мужчина хочет вас в болото утянуть, понимаете? Либо давайте посмотрим, ну это какой-то водяной, да, я водяной, видите, хвост торчит. Мгм. Давайте посмотрим. А почему он хочет вас утянуть? Почему он не хочет выйти на высокие вибрации любви к вам, на это древо, да, где род, вот вас род поддерживает. Видите, вы на древе, да, древо – это ваш род, и он вас поддерживает. Почему он не хочет выйти из этого болота? Ну, потому что он привык быть победителем, да, я победитель, а на самом деле сидит в болоте, да, он не осознает того, что это первая победа. Да, победитель. Победитель среди женщин-то, что ли, королев кубков. Ну, вот, говорит, да, говорит, было, говорит, в прошлом такое. Я был, говорит, победителем в прошлом. И среди королев кубков. Это кто такие? Женщины, влюбленные женщины, без ума от мужчины были. Понимаете, картинка была такая, да, ну, как сказать вам, обложка, да, или как обертка, обложка. Видите, какой красавец мужчина, сильный, тут с ним какие-то волки сидят. Я волк-одиночка, да, там типа того. Вот, видите, какой красавец. Да, а на самом деле водяной. Я водяной. Ему там скучно вот в этом болоте. И вот он вот таких вот тянул энергию, видите, тянет, вот по платью это понятно, что он тянет энергию из вот этой вот женщины, которая наполнена, да, от предков рода, потому что род ее поддерживает, видите, на древе она, ее род поддерживает, предки рода, да, и вот, а он тянет эту энергию, понимаете, чтобы не утонуть в этом болоте окончательно. Да, в прошлом я, говорит, был победителем вот таких королев кубков, да, которые отдавали, еще и спасибо говорили, что он взял их энергию. Видимо, так было в прошлом. А сейчас что ты не хочешь подняться на более высокие вибрации? А сейчас, говорит, я плачу по счетам, говорит, и обнуляюсь, говорит. И жду чего-то. Ну, некий мужчина стучит, гремит, стучит в вашу жизнь. Но сейчас он платит по счетам, обнуляется и в ожидании. Ну, пора платить, да, кармические уроки никто не отменял. Некогда, когда-то мужчина тянул энергию с таких женщин, он влюблял себя как победитель, вот такой горцует, да, шестерка жезлов, пришел, увидел, победил, женщина влюбилась и давай ему скачивать свою энергию, да. Или как? Отдавать, короче, да. А он ее скачивал. И вот, знаете, внешне он такой, картинка был, а внутри болото одно. Болото. Для чего ты идешь? Стучит такой мужчина к вам. Сейчас он будет платить, он по долгам будет платить за все то, что он сделал. Для чего ты идешь в жизнь женщины? Он идет для семьи по любви. А ты что, осознаешь, вылезешь из болота, что ли, да? Да, говорит, он пройдет свою карму. Сейчас. Да, шанс. Ну, пройдет, говорит он, свою карму, пройдет, будет духовно расти. И идет, он будет до вас расти до вас, понимаете, потому что он хочет с вами десятку кубков, как король жезлов и четверка жезлов, это карта семьи, стабильных отношений, по десятке кубковой, это то, что семья такая, вот он, король жезловый мужчина, да, но предупреждают вас, закрывайтесь пока, не почувствуете сердцем, что мужчина на самом деле прошел все эти уроки. Говорят, если будет двойственный, и если непонятно что, опять не будет давать какой-то конкретики, то, говорит, закрывайтесь, двойка мечей.
Да? А если будет вот конкретно, тогда, конечно, можно попробовать выстроить, если он вышел на более высокие вибрации любви, на более духовные. Ну, это кармические отношения, карта кармы вышла, да, и мужчина здесь, конечно, будет расти над своим дьяволом, над своей матрицей, над своими вот этими всеми низкими вибрациями. На пороге что у вас стоит? На пороге стоит. У вас сейчас ноша какая-то тяжелая. Понимаете? Красота и ноша. Красота и ноша. Что бы это значило? Ноша. Что за ноша у вас тяжелая сейчас на пороге стоит? А почему вы не видите шансов? В иллюзии. Закрываетесь. Сейчас. А красота что значит? Красота уходит. Нож у вас такая, у вас туз пентаклей и башня, да? Какие-то шансы рушатся у вас здесь. И из этого вот такая ноша. Я не знаю, в чем здесь у вас шансы, да, на пороге, да? Почему они рушатся? Я могу сказать здесь, потому что вы не верите. Четверка чаш, вы сами пропускаете какие-то свои шансы, закрываетесь от шансов, понимаете? Как бы сами себя обманываете. Вы маг и творец, но вы своими мыслями обманываете себя, в десятку мечей вгоняете, понимаете? Наши мысли – это наша реальность. Что мы мыслим, то мы и притягиваем, говорят, свою жизнь. Красота спросила. Ну, вы поняли, да, в чем ваша ноша? В том, что вы мыслите неправильно. Понимаете? Надо мыслить позитивно, привлекать все хорошее каждый день, на каждодневной основе. Вы же маги и творцы, вы же у меня тут все осознанные. Я же каждый день твержу, что мы творцы своей реальности. Мы каждый день своими мыслями творим эту реальность. Запомните это, наконец-то, запомните, мои хорошие. И вот вы маг и творец, но вы своими мыслями убиваете все свои шансы, говорят. Своими же мыслями. Туз пентаклевый. Шанс дается вам от высших сил. Вот он, туз пентаклевый. И даже высшая сила. И еще говорят, кто-то уходит от любви. Ну, может быть, вот вы уходите от любви, потому что чувствуете, что мужчина еще вас не дорос до ваших энергий, до ваших вибраций, да, из-за этого вы уходите, сердце у вас разбивается, когда разбивается сердце, конечно же, тяжелые мысли приходят каждый день, из-за этого шансы какие-то, может быть, сейчас не на любовь, если вы видите, что мужчина еще не дорос, то тогда хотя бы на изобилие. Шансы давайте себе, да, чтобы жить в изобилии. Не сливайте туда энергию. Ну, нет шансов пока. Ну, не дорос пока мужчина еще до вас, да. Дорастет еще. Не надо туда сливать свою энергию и думать каждый день о том, да когда ж ты, падла, вырастешь. Извините, девочки, без юмора никак. Вот. Не надо, не сливайте. Сливайте, будет еще дольше расти. Развивайтесь, говорит, сами. Вы маг и творец, но вы своими мыслями сами себя убиваете. Вы же маг. Вот, маг. Вы своими мыслями теряете все, говорит, шансы и хватаетесь потом за соломинку. Через разбитое сердце. Через то, что ушла любовь, да, завяли помидоры. Ваше будет вашим в любом случае. Если дорастет до ваших высоких вибраций, придет. Если не дорастет, ну зачем он вам нужен, когда он ниже по вибрациям вас? Зачем? Вы не найдете, коннекта не будет, понимаете? Вот это у вас на пороге стоит. Что у вас на пороге? Задумайтесь, как я мыслю, что я думаю каждый день. Думайте позитивно. Сила в мысли. Я много раз говорила, Зеланд.
читайте, слушайте. Вы читаете или слушаете, или смотрите только такие расклады, где все плохо, хреново и все такое. Идите в развитие, развивайтесь, растите. Не надо страдать, у меня все плохо, денег нет и все такое. Так и будет. Ритуал мы закажите, лучше его слушайте на финансовое изобилие. Уже будет у вас прибавка. Понимаете? Если на каждодневной основе это слушать, понимаете? В вашу жизнь придет изобилие. А не плачьте, я говорю вам, не плачьте и не страдайте. Все, я закрыла эту тему, вы уже сами должны все это понимать и знать. Ой, время стучит на порог. Дверь открывает. Что вам дверь открывает? Ух ты, какой-то план вынашивать вы будете. И знания. Вот. Вы можете своими мыслями переписать историю вот эту. Вот что здесь гремит, да, стучит, на пороге стоит. Понимаете? Если вы уже в начале сделаете... Фильм «Начало» смотрел кто-нибудь? По-моему, «Начало» называется с этим... С Ди Каприо-то, с этим, с Леонардо. Там тоже от мысли все, от идеи, которая посажена в голове, идея какая-то, да. И если она неправильная, все коту под хвост. Вся жизнь может быть и уйти коту под хвост. Понятно? Некая идея в мозг поселилась, негативная программа, и мы проживаем такую негативную жизнь. Понятно? И вы, чтобы вытащить себя из этого болота, вот, в благодарность себе, вы пойдете в знание, вынашивание, план. Это план какой-то у вас, знание, план, беременность. И тут дети, у кого-то, конечно, может быть беременность. Тут вот дети и беременность, видите? У кого-то так может случиться, конечно же, дверь открывает. Но в первую очередь мы здесь смотрим не это, чуть-чуть. Здесь идет, слова читайте. Вынашивание и знание, вынашивание и знание. Вынашивание какого-то плана через знания. Через знания. Как правильно мыслить, дабы намыслить себе позитив. Как какие-то программы аннулировать, которые несут мне негатив в жизнь. Как это все проработать в себе. Я правильно вижу? Правильно. Мудрость набираться будете. Вот. Это у вас сейчас... Дверь уже открывает. Вы будете мудреть у меня здесь. Да. Мудреть. Анна Мудра. Послушайте ее, если хотите помудреть. Да много на YouTube-каналах. Не страдайте, хватит страдать. Развивайтесь, мудрейте, растите, мои хорошие. И все у вас тогда будет прекрасно. Да, вы идете в мудрость. Дверь открывает мудрость ваша. Да, знание, мудрость и вынашивание правильных планов и проектов. И на порог вступает отдых и чья-то ревность. Кто будет кого-то ревновать? Кто тут кого ревнует? Мужчина какой-то вас будет ревновать. Некий король Пентаклей. Он за вами следит. Он сейчас отшельник. Он готов за вас бороться. Я думаю, это все тот же персонаж. Да? У него чувство к вам, любовь. Да, 9 чаш, рыцарь чаш, король чаш, началось. В общем, некий мужчина, король Пентаклевый, любит вас, ревнует очень сильно. Он сейчас в отшельнике. На порог вступает этот мужчина уже практически у вас со своей ревностью. Не знаю, если ревнует, значит еще не до конца проработанный. Еще у вас здесь отдых. Отдых. Будете отдыхать у меня. Вот уже скоро. Может, сейчас уже отдыхаете, да? Мужчина следит за вами по пажу мечей. Король Пентаклевый некий, он отшельник, он готов за вас бороться. Здесь 5 жезлов, 8 жезлов, рыцарь кубковый, 9 кубковая, король кубковый. Мужчина хочет быть с вами и готов за вас бороться. Но ревность все-таки присутствует.
А ревность – это низкие вибрации, сами понимаете, да? Значит, мужчина еще до конца себя не проработал. Да, он еще боится вас потерять. А это о чем говорит? Это не есть хорошо, мои хорошие. Когда кто-то кого-то боится потерять, это собственничество, это эго, это не то, чуть-чуть не те вибрации. Понятно? И значит, он еще не на тех вибрациях любви. Если в нем еще есть эго, ревность, боязнь потерять, он еще в низких вибрациях. Ну, одно слово – боязнь, страх потери вас, что вдруг у вас другой, или еще кто-то, или еще что-то, да, вдруг вы вообще его забыли, да, а вот этот страх, он в нем присутствует, если еще, а он присутствует здесь, понимаете, значит, мужчина еще не на столько высоких вибрациях. Я не считаю хорошо, что есть это хорошо, когда вас кто-либо боится потерять. Значит, мужчина еще в страхах и страданиях. Значит, он еще не вышел на уровень любви к себе, в первую очередь, как к духу, как к ангелу. Понятно? Давайте посмотрим, что вам еще Вселенная хочет сказать. Хочу вечно коротенький, получается, как всегда. Так, Вселенная вам что хочет тут сказать? Высшая сила, ангелы-хранители и предки вашего рода. А Вселенная вам говорит: древние киты и касатки, пусть все услышат вашу песню. Звук, глубина. Если вы поете, пусть все услышат вашу песню. Если у вас какое-то творчество, пусть все знают о вашем творчестве. Если вы хотите, чтобы вас кто-то услышал, не молчите, не терпите, говорите, мои хорошие, ладно? Высшая сила говорит вам: дари тепло. Каждый миг своей жизни старайся дарить тепло и растапливать лед в сердцах других людей. Ангелы-хранители говорят вам: люби. Миролюбие подразумевает отвагу в любви и бесстрашие перед взаимоотношениями. И предки рода говорят вам: будь честен. Смотри на мир честными глазами, ибо правда побеждает все страхи. Благодарю вас за лайки, благодарю вас за комментарии. Также очень благодарю вас за донаты на развитие моего канала. Пусть вам в миллион раз больше вернется, и так и будет, так тому и быть. И взаимной вам любви, она здесь проскальзывает больше как с мужской стороны, но там еще примешана ревность, там еще есть низкие вибрации. Дайте мужчине дорасти еще, хорошо? И на этом все, до свидания.